Всем доброе утро. Немного поговорю о футболе. Ну, наш матч вчера, который интересует болельщиков сборной Украины, закончился он счетом 3-1. Ну, мог, в принципе, закончиться счетом, если уже так объективно, 4-2, наверное, да. По нашим баранам. Мои впечатления об этом Матчи. Ну, не делаем трагедию, но ничего хорошего нет. Тенденции особо хороших нет. Понятно, там сейчас обрисуют, а это был второй состав. Это не особо был второй состав. Это был практически первый состав, разбавленный четырьмя там игроками э, второго состава. Ну и у Польши играл вчера второй состав тоже. Все их лидеры, начиная от, условно общественные, заканчивая там Левандовским, тоже практически до конца матча сидели на бане и смотрели этот матч и ржали. Все не улыбались, у них было отличное настроение. Все голы, которые начиная там от первого Валюкевича, это я считаю шляпа Бущана. В общем, Бущан не готов. <coughs> Бущана сразу выкидываем. Это просто красивый парень из Одессы. Жора Бущан, бывший муж балерины. Третий вратарь. Третий. Ну, третий это вообще, это ж... Кому вообще в жизни не везет, то сидит третьим. Второй мяч Зелинского. Опять шляпа Бущана. И вот этого, я фамилию его вспомню. Парня защитника Шахтера, у которого жена красивее, чем Афродита Миоская. Где она делась, я не знаю. Но раньше ее так много было на телевидении. Очень красивая девочка, нереально. Ну, у футболистов есть две два главных атрибута, когда у них появляется первый контракт. Это красивая жена, необычайно, 90-60-90, у наших, у украинских. И машина. Машина это, как у грузина Волга в Советском Союзе, 24-10. И третий гол, это плевок к всему украинскому народу, национал-зрадника Тараса Романчука. Я вообще <coughs> посмотрел, где Тарас играл, я так понял, что он у нас играл до 2014 года. Ну, это во дворах, и когда ты на работе работаешь, на какой-то трудовые коллективы. Вот этот раз Романчук играл в трудовом коллективе, уехал в Польшу, стал капит... капитаном лидера экстралигии в Янгелонии, и, ну, центральный хав шестерочка. И смотрите, какие они худые. Вы обратили внимание, какие поляки худые? Верхняя часть тела у них уже вообще одни кости. И какие наши накачанные, этот, этот, Судаков, он же вообще может скоро мистер Олимпия выступать. Вот такие груди, вот такие плечи. Для стриптизера идеальная форма. Но не для человека, который должен бежать там 14 километров за игру. Ну, Романчук забил красивый гол. Опять же, вопросы к нашим этим опорникам центральной зоны, Сидорчукам. Вы же по метр в 90 ростом как вас этот Романчук перепрыгнул. Так, и теперь по конкретно игрокам. У Польши Скорубский, это, по-моему, вратарь Баони, супер играл. Центральная зона Польши Соломон хорошо отыграл. Так, ну, центральную зону держал. Валюкевич, Кивер, ок. Понравились очень два крайка. Особенно Николай Залевский из э, Ромы э, шикарно отыграл. Единственное, что у меня у поляков бросилось, они много рвались. Милик Аркадиуш сначала на ровном месте рухнул. У три или четыре игрока что-то у них с тренировочным процессом, но это не наша проблема. И Залевский начал хромать. Ну, пацан шикарный. Я вижу в нем топ игрока. Ну, европейского уровня. Николай Залевский у них открытие меня просто поразил. Наш Романчук, в принципе, отыграл хорошо. Вел команду Зелинский. У него там что-то снапали качели, но ну, зрелый игрок. Видно, что человек мастер, знает, что делать. И скорость. Залевский, это у нас был, получается, правый фланг, а Залевский бегал по левому. Залевский порвал вот этого, я не помню, там Тымчик и еще кто-то, я посмотрю по расстановке. У нас правого фланга вот этой вариации сборной вообще не было. Вообще. Он там жил за Левской, что хотел, творил, размножался, э, пил кофе, чай, капучина. И что хотел, то и творил. У нас этого правого фланга вообще не было в природе. В нападении Шиманский вышел, Букча. Ну, это игроки, в принципе, они погоду не портили по... Поляки играли, в принципе, что-то сверхъестественное они не выдали. Они меня приятно удивили, что у поляков второй состав практически как и первый. Был хороший пасек, голы были забиты из ничего. Когда они нам забивали голы, у нас начиналась истерия. Мы бежали вперед. И где-то с 37 минуты по 45 в первом тайме и фрагментами во втором тайме мы были органичны заводился Малиновский. И, в принципе, неплохая игра была еще. Но это были фрагменты такие, как короткое замыкание. По нашим игрокам, как я увидел, обычный простой там слесарь ЖКО. Бущан это вообще мимо, это ни о чем. Бущан, может пусть сурхи поедет в Монако, они будут ставить там, у них сегодня игра в казино. Младший Игорь будет играть, проиграет там часть состояния. Потом а, Миколенко вроде было, вроде бы и не был. Бондарь, а Бондарь вот это, голову убрал. И Бущан хапнул его вот этот дальний угол. Люди уровня Бущана должны такое тянуть. <coughs> Талаверов. В целом провальный матч. Чем он мне понравился? У него очень красивая косичка как у мудрика. Я не знаю, это, например, есть же мужской пол, женское, есть оно, да? Хотя сейчас ввели 8 полов. Вот это веров Мне кажется, надо как-то посричат. Что там это постоянно выбривать, вот эти... Если бы мне в детстве завязали резинку на голове, ну, в моих волосах, я бы сошел с ума. Интересно, какого цвета резинки они вяжут. Вот у мудрика вот эти три бабочки, я на них целый матч смотрю. Зачем он эти три бабочки? Набей там себе бультерьера, выведи эти бабочки. Блю папильон, да? Тымчик, Тымчик это вообще ни о чем. Я не знаю, в какой команде играет. Говорят, Динамо Киев, ну, блин, Тымчик. Где ты был, Тымчик? Он много бегал, даже один пас хороший дал на Малиновского, который вывел Довбика. Ну, блин, в этом влоге я буду хвалить Довбика, нашего Пичичи. видите, Пичичи, если ему давать по центральном круге, да, футбольного поля, и Пичичи еще потом бежит метров 30, то это уже не Пичичи. Пичичи надо, чтобы официанты довозили в штрафную мячи. А когда, у нас, а когда у него нет полузащиты нормальной, которая может кормить Пичичи, то и Пичичи нет. Его фишка с кем-то обыграть. В принципе, Добик вчера был ок, норма. Для такой убитой сборной Добик был, как, я не знаю, как Пыле, как Кавани. <свят> Сидорчук. Ну, я, я думал, что Сидорчук уже работает в пенсионном фонде города. Я не знаю, где он. В Киеве живет. В Киеве, да? А он еще в сборной играет. У нас, что, видите, у нас центральная зона опорная. Это они все от 80 плюс лет. Ярмоленко. Ну, я от Ярмоленко ничего не ожидал. И будут поставить 2,8, но я не знаю, за какие шиши. За боевые сосухи. Так у него и сосух нет. Вы ж меня предъявите там Баруси Дортмунд Ярмоленко никакой. В Вестхэме никакой. Где он какой? Чуть-чуть кидама Киев. И то на уровне не Лиги Европы и Лиги Чемпионов, на уровне игры против Ахтырки. Малиновский старался, вот это 2,9. Согласен. Судаков бегал, но. Я в целом Судакова особо не видел. Он вчера подешевел на миллионов восемьдесят. Сырна говорит, что Судаков стоит где-то от 120, а я считаю, что у Судакова цена в рыбный день 15 миллионов. Если его продать за 15, это будет хорошо. Там поле сумасшедший, продавали за него 40, за что? Зубков, ну Зубков это биться бороться, но ему нет никаких претензий, потому что у него нет никаких талантов. И, ну и заканчиваю добиком, вот щипаю себя, я хвалю, что добик самый лучший. Вот все, что внятно, я вчера видел на поле. А Цыганков там, говорят, бегал. На замену вышел. Ну, Цыганков так. В сильной команде он бы получше смотрелся. Долбик, долбик, да. Ну, это да, долбик один. Вот это гол забил классный. тягал чуть-чуть и создавал нервы полякам, когда пытался обыграться в штрафной с игроками. Ну а так, в принципе, с невнятной, довольно-таки посредственной Польшей, с ее вторым составом. Там реально был второй состав. Кроме вот этих малолетки вот этого Залевского, Зелинского, и потом вышедший на замену Шиманский, все остальные основные сидели на бане. Ну, в общем, второй Польши наш полуосновной состав проиграл с резком в одни ворота. Если бы еще поляки забили за головой, вот Жора Бущан реально его потянул. Ну, просто он в руки летел. Все остальное, в принципе, разгром. Талаверов в конце было пару моментов, где он неплохо сыграл, жестко. Может, ему надо наигрываться. Может, у него мало опыта нет. А, кроме стрижки, у Талаверова он хорошо хватает, знаете, дзюдо есть. Борьба дзюдо. Он хорошо хватает за футболку и толкает. Я не знаю, я, я настолько уважаю игру. И не люблю грубость, что за вот этот захват футболки и кидать на пол игрока, я бы давал сразу же, не знаю, красную бы, наверное. Научись отбирать ногами. Играй позиционно правильно. Ну, а так, в принципе, больше добавить нечего. Ну, мы, мы все видели это чудо на Висле. И далее будем обачать